अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना
غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इसका तर्जुमा है इस आयत का कि अल्लाह की मसाजिद तो वही बात करता है जो अल्लाह पर ईमान लाए और यौम आखिरत पर ईमान. Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву, и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха. И возможно, что такие будут из числа наставленных. Сура Ат-Тауба, аят 18. Сегодня, говорит Хузур, по милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийская мусульманская община получила возможность открыть свою мечеть в этой провинции Канады, которая называется Британская Колумбия. Некоторые из ваших семей уже больше 40-50 лет живут здесь. Но большинство из семей живут здесь от 25 до 30 лет. Однако только сейчас у вас появилась возможность построить свою мечеть. И хотя у вас был молитвенный центр, зал для совершения молитвы и дом миссионера, и, возможно, по этой причине ваше внимание не было направлено на строительство мечети, потому что ваша потребность для собрания членов общины в одном месте и их воспитания в какой-то степени удовлетворялась. Однако мечеть имеет свою особую важность и значение. Минареты мечети, ее свод и все здание мечети оказывают особое влияние на членов общины, на людей, которые живут вблизи нее, и других людей. Благодаря мечети открываются новые пути знакомства с исламом и создаются новые контакты для проповедования. По этой причине Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, призывал нас уделять особое внимание строительству мечетей. И там, где таким образом, то есть строительство мечети, устанавливается единство общины, там расширяются возможности для проповедования. Он также сказал, что пусть ваша мечеть будет простой и маленькой, но ее строительство необходимо. По этой причине в голову некоторых людей приходят мысли: почему тогда мы строим такую большую или такие большие мечети? Возможности некоторых общин ограничены, и поэтому им предоставляется помощь из центра общины. И при этом могут возникнуть мысли: если бы строились маленькие мечети, то на эту сумму можно было построить больше мечетей. И этого вопроса не может возникнуть, если мы хорошо будем помнить слова. Воистину, все ваши дела оцениваются по намерению.
Город Ванкувер является самым большим городом провинции Британская Колумбия. इसी शहर में सबसे ज़्यादा है इस सूबे में। И, по-моему, говорит Хузур, самое большое количество мусульман Ахмади в Канаде ये कोई बड़ी живет в этом городе и в этой провинции. ताला И с учетом вашего количества эта мечеть не очень большая. खोल रहा है। Всевышний Аллах по своей милости открывает пути проповедования, которые требуют от нас, чтобы места наших поклонений были широкими. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के Широта в наших местах необходима согласно откровению Всевышнего Аллаха обетованному Мессии, алейхиссалам, в котором ему было сообщено: तू अपना मकान को «Расширяй свой дом». मकानियत की वसअत सिर्फ घरों में मेहमान ठहराने के लिए नहीं है। Целью расширения не является только принятие гостей в своих домах जलसे की वजह से नहीं थी, по причине прибытия людей на Джальсу Салана. वसअत के लिए भी ये ज़रूरी है। Это откровение относится также и к расширению мечети. और मसाजिद की वसअत भी इसी जुमरे में आती हैं। И расширение мечети входит в ряд вещей, इस्लाम को относящихся к этому откровению. इब्राहिम के हक़ में मुखातब फरमाया। Затем Всевышний Аллах, называя обетованного Мессию, алейхиссалам, Ибрахим, तामीर हुई а Ибрахимом, алейхиссалам, как известно, был возведен дом Аллаха, Кааба. तौहीद के क़याम के लिए दोबारा Он укрепил основу фундамента самого первого дома Всевышнего Аллаха для установления единобожия. मुताबिक И из этого становится ясно, что согласно обещанию Всевышнего Аллаха, इस्लाम के ज़रिए से ही посредством Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, और जान भी रही है और यकीनन इसमें कोई शक की बात состоится второе рождение ислама. कि इस्लाम की नशत सानिया आपके ज़रिए से हुई। И духовный смысл цели построения Каабы खाना काबा की в तामीर настоящее время исполняется посредством Хазрата इस्लाम के обетованного Мессии, алейхиссалам, पूरा होना है। и мир соглашается с этим. दुनिया ने इसको जानना है। मसाजिद जो उन मकासद को पूरा करने के लिए तामीर की जाती हैं Мечети строятся с той целью, कि खुदा чтобы люди собирались для поклонения единому Богу. जमा हो। इस लिहाज से भी हमें मसाजिद की तामीर И в соответствии с этим нам также необходимо обратить свое внимание к строительству мечетей. की असल चीज़ हज़रत Как я уже сказал, говорит Хузур, самым главным в любом деле, согласно наставлению святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является то намерение, с которым оно совершается. तौहीद को कायम करना, Нашим намерением является फैलाना, устанавливать единобожие Всевышнего Аллаха, распространять Его благовестие, приводить все больше и больше людей ताला की वादानियत के झंडे तले लाना है। под духовное знамя единобожия Всевышнего Аллаха और अपनी नस्लों की हालतों में и произвести духовное преобразование своего собственного состояния и состояния своих потомков. अपने आप को और अपनी नस्लों को И произведя это духовное преобразование в себе и в своих потомках, стать поклоняющимися единому Богу अपनी तमाम तर कोशिशों को и направлять все свои устремления для выстаивания молитвы и наполнения мечети настолько, इस वर्ष के लिए इस तरह भर देना है कि वो अपनी मकानियत के लिहाज से чтобы в них ощущалась нехватка места, बस जब ये नीयत हो तो बज़ाहिर и они становились маленькими для нас. Поэтому, когда бывает такое намерение, बल्कि अल्लाह ताला то те мечети, которые сначала кажутся большими, और इंशाअल्लाह ताला на самом деле бывают построены не на показ, लोग जो इस इलाके а напротив становятся причиной получения благоволения Всевышнего Аллаха. И я убежден, говорит Хузур, в том, что если вы, живущие в этом районе,
и являющиеся теми, кому предстоит оживлять эту мечеть, станете с этим намерением выполнять свои обязанности перед мечетью, то там, где вы будете распространяющими весть ахмадийского ислама, где вы будете опережать других в своем духовном развитии, и где вы будете средством исправления этого мира и будущего мира, соединяя своих потомков с единым Богом, там, обретая благоволение Всевышнего Аллаха, вы ощутите на себе дождь Его милости, иншаллах. А когда не сходит дождь милости Всевышнего Аллаха, и когда единственным намерением является обретение Его благоволения, тогда Всевышний Аллах дарует возможность построить не одну, а по нескольку мечетей в каждом городе. Поэтому теперь ваше намерение должно быть таким, а не ждать 30-40 лет для того, чтобы построить следующую мечеть. И вам необходимо стараться наполнять эту мечеть и будущие мечети настолько, чтобы в них ощущалась нехватка места. И оживляя мечети и выполняя обязанность поклонения Всевышнему Аллаху, проживать свою жизнь согласно повелению Всевышнего Аллаха и посредством наполнения мечетей и сокращения в них места расширять милости Всевышнего Аллаха и увеличивать их. Поэтому, если сегодня мы с этим намерением откроем эту мечеть, то, конечно, мы станем старающимися исправить свою слабость не построением мечети до настоящего времени. И в тех районах этой страны, в которых пока нет мечетей, после открытия этой мечети там также обратят на это внимание. И это будет исправлением их слабости. Всегда помните о том, что, как я сказал, говорит Хузур, мечеть имеет особую важность и значение, которые не могут иметь залы и центры для молитв. Несомненно, эти залы и центр дают возможность членам общины собираться в одном месте, но без постоянной мечети не создается той духовной связи с Аллахом и таких чувств, которые возникают в мечети. Такова человеческая психология. Поэтому там, где вы уже приобрели участок земли, вместо создания центров и залов стройте мечети. В Канаде я узнал об одной общине, что у них уже есть участок земли, и на те деньги, которые у них есть, они хотят построить зал для совершения молитв. Но я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что когда я еще раз спросил их об их намерении, то большинство из них склонилось в пользу строительства мечети. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность построить мечети всем тем общинам, которые имеют планы их построить. Воистину, после строительства мечетей откроются пути проповедования. В конце марта, говорит Хузур, я открыл мечеть в Валенсии, в Испании. И согласно поступающим оттуда отчетам, не мусульмане начинают обращать свое внимание к этой мечети, и люди начинают узнавать об исламе. Туда для совершения молитв приходят также и мусульмане не Ахмади, и они получают возможность познакомиться с общиной. Иншаллах Та'ала, Всевышний Аллах дарует счастливым людям из их числа возможность войти в Ахмадият, то есть истинный ислам. Одним из дел, порученных обетованному Мессии, алейхиссалам, было то, чтобы раскрыть мусульманам учение истинного ислама,
собрать их на том исламе, который принес Хазрат Мухаммад, избранник, саллаллаху алейхи вассалям, जो आप पर उतरी थी। и устанавливать тот шариат, закон Божий, который был ниспослан ему. इस्लाम को इल्हामन फरमाया कि सब Всевышний Аллах сообщил Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, в Откровении собрать всех мусульман, живущих на земле в одной вере. इसकी वजाहत में फरमाते हैं Объясняя это, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: को जो रूए जमीन पर हैं जमा करो это повеление собрать всех мусульман, живущих на поверхности земли, является особым повелением. अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम И затем, приведя пример Хазрата Ибрахима, алейхиссалам, он сказал: हज़रत इब्राहीम के लिए भड़काई и как сказал Всевышний Аллах огню, व सलामा в который был брошен Ибрахим, और सलामती के बाद стань прохладой и миром, और वो बाने ही उसी तरह так и произошло. आपने फरमाया कि ये अमर जो मेरे इस इल्हाम में है Далее обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: то повеление Всевышнего Аллаха, которое содержится в ниспосланном мне откровении, такого же типа. Как пожелал Всевышний Аллах собрать всех мусульман на земле в единой вере, जमा हो और वो होकर रहेंगे так и будет выполнено это повеление. मुराद नहीं है कि उनमें कोई किसी किस्म का भी इख्तिलाफ Но это не означает, что в них нет и не будет никакого противостояния. होगा जो Противостояния будут, но они не будут заслуживающим того, чтобы рассказывать о них и жаловаться на них. मुसलमानों और गैर मुस्लिमों Поэтому сейчас есть только один путь наставления для мусульман и не мусульман. मसीह И это возможно только посредством Хазрата обетованного Мессии имама Махди, алейхиссалам. और इस शहर में भी लाखों हजारों मुसलमान रहते हैं यकीनन Тысячи мусульман живут в этом городе и в этой стране. होगी इस मस्जिद की И, конечно, эта мечеть привлечет к себе их внимание. दोनों रंग में गैर जमात И мусульмане, и не мусульмане будут рассказывать об открытии этой мечети और इस जिक्र की वजह и положительно, и отрицательно. से रास्ते भी मजीद खुलेंगे Это откроет для вас новые пути проповедования, आपको अपने आप को तैयार करना होगा и вы должны быть готовы к этому. बनने से एक के बाद दूसरी जिम्मेदारी С открытием этой мечети на вас будут возлагаться все новые и новые обязанности. तबलीग के लिए जाहिर है कि जब आप अपने आप को तैयार करेंगे И когда вы готовите себя для проповедования, इल्मी लिहाज से у तैयार вас появятся знания, वहाँ अपने अखलाक को и вы будете стараться довести свою нравственность до высокого уровня. और करनी चाहिए И вы должны это делать. वरना तो कौल और फेल में तजाद की वजह से आपके Иначе, по причине расхождения между вашими словами и вашими поступками, ज़ाती तौर पर никто не приблизится к вам. Поэтому с построением мечети открываются двери благословений, बढ़ाते चले जाते которые увеличивают веру каждого верующего человека. हैं। अल्लाह के फजल से इस तरह नाजिल И по милости Всевышнего Аллаха कि इंसान दंग रह на общину не спосылаются такие благословения, जाए। कुरान करीम में что это вызывает удивление и восхищение у людей. जिक्र फरमाया है Всевышний Аллах во многих местах Священного Корана рассказывает о мечетях. करने के लिए भी जिक्र है मस्जिद के В нем говорится об установлении высокого уровня уважения к мечети, рассказывается о целях мечети, वालों की खुसूसी рассказывается об отличительных качествах людей, оживляющих мечети. जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है В аяте, который я прочитал, говорит Хузур в начале проповеди, говорится о людях, оживляющих мечети. Первое, о чем в нем говорится, это то, что люди, оживляющие мечети, являются верующими во Всевышнего Аллаха. काफी नहीं Только произнесение слов, что мы верим во Всевышнего Аллаха, недостаточно. मुकर्रर फरमाए Всевышний Аллах установил определенные условия веры. ईमान के ये मायार कायम Всевышний Аллах говорит: если вы будете выполнять условия веры, कामिल मोमिन हो то вы станете совершенными верующими. Без этого вера не может быть совершенной. कालत इलारा Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. कहते हैं कि हम ईमान ले आए यानी वो लोग जो बज़ाहिर Кочевые арабы говорят: мы уверовали. तालीम और तमद्दुन से महरूम हैं या कम दर्जे के हैं
То есть здесь говорится о тех людях, которые лишены понимания учения ислама и имеют низкий уровень знаний и культуры ислама, и по этой причине они не развивались в свете истинного учения ислама и в отношениях со Всевышним Аллахом. В ответ Всевышний Аллах говорит: «Скажи, не уверовали вы, но говорите, мы приняли ислам». То есть Всевышний Аллах повелел посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказать им, что вы не уверовали, но говорите, что приняли внешнее послушание, причина которого может быть любая. Поэтому после произнесения калимы будьте готовы развиваться в вере, установить отношения со Всевышним Аллахом, обратиться к поклонениям Ему, быть готовыми ради обретения Его благоволения, принести любое пожертвование и действовать в соответствии с Его повелениями. И это основное качество должно появиться в верующем человеке после принятия ислама, и оно должно появиться в мусульманине Ахмади после принятия им имама времени. То есть каждый день человек должен ощущать в себе новую красоту духовного развития. Хазрат обетованный Мессия сам говорит об этом. Верующими являются те люди, действия которых свидетельствуют об их вере, те, на сердцах которых оставила свой отпечаток их вера, отдающих предпочтение благоволению Всевышнего Аллаха перед любой вещью, принимающие тонкие и узкие пути богобоязненности ради Всевышнего Аллаха и растворяющихся в любви к Нему. И они отдаляют себя от каждой вещи, которая удерживает их от Бога, словно идолы, будь это состояние их нравственности, их беззаботность или их лень. Поэтому это и есть те уровни, которые мы должны принимать, и мы только тогда сможем называть себя верующими во Всевышнего Аллаха, когда мы достигнем таких уровней. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам разъяснил слова «тонкие пути богобоязненности» как выполнение своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и выполнение своих обязанностей перед Его творениями. Подчините каждую часть своего тела и каждый орган своего тела повелениям Всевышнего Аллаха. Оберегайте все части своего тела от совершения плохих дел. Всячески очищайте свои мысли. И тогда, во время совершения молитвы, все ваше внимание будет направлено ко Всевышнему Аллаху. И тогда ваше выстаивание молитвы будет выстаиванием молитвы должным образом. Когда мысли вращаются только вокруг мира и мирских наслаждений, тогда ваше внимание не может сосредоточиться на молитве. Внешний человек совершает молитву, но его мысли при этом блуждают где-то. Потом обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Истинно верующими являются те, кто растворяется в любви ко Всевышнему Аллаху». Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, назвал одним из признаков истинно верующего то, что после совершения молитвы его сердце остается в мечети до следующей молитвы. Он находится в состоянии ожидания времени наступления следующей молитвы и приходит в мечеть для ее совершения. Мирские дела тоже важны для человека. И Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, разъясняя нам это, сказал: «Тот, кто не выполняет свои обязанности, которые возложены на него, будет отвечать за это. Относится ли это к его бизнесу, или службе, или земледелию, или какому-либо другому роду деятельности. Но во время совершения всех этих мирских дел вы должны помнить Всевышнего Аллаха. И когда вы будете помнить Всевышнего Аллаха, то у вас будет возникать чувство, что вы совершаете мирское дело по повелению Всевышнего Аллаха. И в этом случае человек будет стараться совершать его честно. И он будет стараться избегать получения всякой неправильной и незаконной выгоды.
В этом случае мирские дела верующего человека становятся частью его веры, потому что он постоянно следит за тем, чтобы поминать Всевышнего Аллаха и стремиться обрести Его благоволение. Примеры, которые установили для нас подвижники святого пророка, да будет доволен ими Аллах, они установили не для того, чтобы мы получили от них временное наслаждение и не для их восхваления. Они не нуждались в наших восхвалениях, потому что Всевышний Аллах довольствовался ими. Всевышний Аллах даровал им это свидетельство своего довольства ими. Поэтому тот, кто обрел довольство Всевышнего Аллаха, не нуждается в восхвалении какого-либо человека. Да, эти примеры рассказывают нам о том, что если вы будете следовать этим примерам и, помня о любви Всевышнего Аллаха, совершать свои жизненные дела, то Всевышний Аллах будет считать вас среди тех, кто следует по пути Его довольства. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: повышайте свою нравственность, если вы хотите обрести высокие уровни веры. Об уровне нравственности можно узнать из того, как выполняются обязанности по отношению к людям. Это значит, что только совершением молитв и самонадеянное выполнение своих обязанностей перед Всевышним Аллахом не делает верующим и приближенным ко Всевышнему Аллаху. Напротив, соблюдение своих обязанностей перед своим обществом является очень важным для претендующего на веру. Затем он сказал: оберегайте себя от состояния лени и усталости, потому что оно тоже отдаляет от Всевышнего Аллаха. Когда я спрашиваю людей о причине несовершения ими пятикратной молитвы, то в качестве причины они называют лень и беззаботность. И потом эта лень делает их невнимательными к тому, чтобы любить Всевышнего Аллаха. И эта беззаботность тоже постепенно отдаляет их от веры, и в них не остается страха судного дня, страха быть представленным пред Всевышним Аллахом. Поэтому Всевышний Аллах рассказал о вере в судный день как об отличительном признаке людей, оживляющих мечети. То есть за поступки, которые они совершают в этой жизни, они получают воздаяние в судный день. А не те, кто совершает поклонение Всевышнему Аллаху только ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, и те, кого их вера и поклонение Всевышнему Аллаху включает их в число наставленных людей и делает их наследниками райских садов Всевышнего Аллаха. Затем обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что там, где люди, оживляющие мечети Всевышнего Аллаха, постоянно совершают молитвы, 5 раз в день приходя в мечеть и выполняя свои обязанности должным образом, там совершаются финансовые пожертвования ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. По милости Всевышнего Аллаха, ахмадийская мусульманская община совершает необыкновенные пожертвования. По крайней мере, есть такая группа людей, которые совершают необыкновенные пожертвования. При построении этой мечети тоже было много людей, совершивших пожертвования в несколько тысяч долларов. Для строительства мечети некоторые мусульмане не Ахмади тоже активно совершают пожертвования. Но уникальностью мусульманина Ахмади является то, что вместе с постоянными взносами он участвует в пожертвованиях на различные движения. И поэтому пожертвования мусульман Ахмади имеют большую важность, и особенно в сегодняшнем материальном мире и при его финансовом положении. Пусть Всевышний Аллах вложит бесконечное благословение в имущество и жизни всех жертвователей. Но вы должны помнить о том,
что только один ваш поступок не способствует обретению высокого уровня богобоязненности, и от этого вера не становится совершенной. Напротив, для верующего является необходимым выполнение своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и своих обязанностей в отношении других людей. Священный Коран упоминает некоторые признаки верующих людей в других местах. О некоторых из них я коротко расскажу, говорит Хузур. Потому что только принимая эти вещи, человек может стать поистине наставленным и выполняющим свои обязанности в отношении мечети. Всевышний Аллах говорит: те, которые уверовали, сильнее в любви к Аллаху. Сура Аль-Бакара, аят 166. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: Поклонение является вершиной любви, поэтому слово «любовь» относится исключительно ко Всевышнему Аллаху. Затем он говорит: есть две части поклонения Всевышнему Аллаху. Первое — это то, что человек боится Всевышнего Аллаха должным образом, достойным его страхом. Страх перед Всевышним Аллахом приводит человека к источнику чистоты, и его душа с рыданиями растворяется в единобожии, и в нем создается цвет истинного слуги Всевышнего Аллаха. То есть человек простирается в земном поклоне перед Всевышним Аллахом, стараясь выполнять обязанность поклонения Ему и старается стать поистине поклоняющимся. Затем Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: вторая часть поклонения состоит в том, что человек любит Бога так, как он того заслуживает. Поэтому Всевышний Аллах говорит: те, которые уверовали, сильнее в любви к Аллаху. И считая все иные виды мирской любви ничтожными, приходящими и исчезающими, человек считает истинным Богом только Всевышнего Аллаха. Это те две обязанности, соблюдение которых Всевышний Аллах требует в отношении себя. Выполнение этих двух обязанностей содержит в себе особый цвет всех видов поклонения, но ислам назначил для этого два определенных вида поклонения. Боязнь и любовь являются такими вещами, которые, кажется, невозможно соединить. Человек не может любить того, кого он боится, но боязнь и любовь ко Всевышнему Аллаху имеют особый цвет. Насколько человек развивается в боязни Бога, настолько в нем возрастет любовь к Богу. И насколько он будет развиваться в любви к Богу, настолько из-за страха перед Всевышним Аллахом будет сильна его ненависть к плохим деяниям, и это приводит его к чистоте. Это то положение, в обретении которого нуждается каждый верующий. Затем Обетованный Мессия алейхиссалам подробно рассказывает об этих видах любви. Он сказал, что для увеличения богобоязненности есть молитвы, а для проявления любви к Аллаху есть поклонение хаджа. Но эта тема очень обширна, и каждый верующий нуждается в обретении такого положения, когда страх перед Всевышним Аллахом станет средством обретения его любви. И когда человек достигает этого уровня и этого положения, он становится поклоняющимся должным образом и становится выполняющим свои обязанности в отношении мечети. И это то состояние верующего, которое Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам хотел создать в каждом своем последователе. Поэтому с построением этой мечети мы должны проанализировать себя, до какой степени мы выполняем обязанность поклонения Всевышнему Аллаху, до какой степени мы соответствуем своему притязанию на любовь ко Всевышнему Аллаху, и до какой степени мы выполняем свои обязанности в отношении друг друга. Потому что обязанность поклонения Всевышнему Аллаху не может выполняться без богобоязненности, и богобоязненность невозможно обрести без того, чтобы не действовать в соответствии со всеми повелениями Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах ниспослал в Священном Коране большое количество повелений для нашего исправления. И выполнять эти повеления повелено каждому верующему. И он тогда сможет называться наставленным, когда он будет выполнять все повеления Всевышнего Аллаха.
Я расскажу об одном или двух повелениях, говорит Хузур, но перед этим я хочу разъяснить аят, который я прочитал в начале проповеди. Возможно, что такие будут из числа наставленных. Это не означает, что если они будут совершать такие действия, то они будут причислены к наставленным. В понимании филологов слово «аса» возможно, когда оно употребляется по отношению ко Всевышнему Аллаху, оно означает, что те люди, которые во всех отношениях крепки в вере и которые участвуют в уплате заката и в совершении финансовых пожертвований ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, не боятся никакой мирской вещи и вообще ничего, кроме Всевышнего Аллаха. И такие люди в глазах Всевышнего Аллаха считаются наставленными. Их посещение мечети, совершение молитвы и действия в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха будет увеличивать их в богобоязненности и вере. И уровень их богобоязненности будет увеличиваться. Поэтому счастливы те из нас, которые, будучи наставленными в глазах Всевышнего Аллаха, развиваются в приближении к Нему. Я расскажу об одной-двух обязанностях, говорит Хузур, которые Всевышний Аллах возложил на нас, или о тех вещах, относительно которых Всевышний Аллах дает нам повеление. Всевышний Аллах говорит: «Вы наилучшие из общин, созданная для блага людей, вы приказываете одобряемое и удерживаете от порицаемого и веруете в Аллаха». Сура Аль-Имран, аят 111. В этом аяте рассказано о достоинствах истинного мусульманина. Он удерживает от порицаемого и приказывает одобряемое. И это невозможно до тех пор, пока слова и поступки человека не станут соответствовать друг другу. Если наши поступки отличаются от наших слов, то наши слова не будут оказывать какого-либо действия даже на членов своей общины. А о том, чтобы наши слова оказывали действие на других людей, не может быть и речи. С открытием этой мечети, как я уже сказал, говорит Хузур, откроются пути проповедования. Но если наши поступки не будут такими, о которых рассказал Всевышний Аллах, то мы не будем наилучшие из общин и не будем верующими во Всевышнего Аллаха. И наши молитвы не могут принести никакой пользы, и наши финансовые пожертвования не будут приняты Всевышним Аллахом. И наше притязание на то, что мы боимся Всевышнего Аллаха, тоже не является правдивым. Поэтому сделать себя выполняющими повеления Всевышнего Аллаха является нашей самой первой обязанностью и самой первой потребностью. Существует повеление Всевышнего Аллаха. И говорите людям добрые слова. Прежде всего, мы должны проявлять выполнение этого повеления в отношениях между собой. И особое внимание на это должны обратить служители общины. Перед тем, как начать проповедование, мы должны наполнить мечети правдивыми людьми, которые ради Всевышнего Аллаха выполняют свою обязанность поклонения Ему. Но иногда ко мне приходят жалобы, что некоторые служители или те, кто считает себя обретшим высокий уровень доброты, так разговаривают с людьми, что причиняет страдания чувствам других людей. И это становится причиной их отдаления от общины. И такие люди, вместо того, чтобы стать средством наполнения мечети, становятся средством ее опустошения.
बस खैर उम्मत के लिए Поэтому наилучшая из общин в первую очередь нуждается в исправлении, в улучшении самой себя. हमेशा होता आया है। И потом, как всегда это происходит, с открытием мечети नए रास्ते भी खुलते открываются новые пути проповедования, и здесь они тоже, अल्लाह ताला खुलेंगे। иншаллах та'аля, откроются. देखने के लिए आने वालों में Производите на людей хорошее впечатление, अपने हल्का अहबाब и затем укрепляйте его, में माहौल में भी потому что действия каждого мусульманина Ахмади направлены на то, और उसे मजबूत तर करते чтобы принести другим людям пользу. दूसरों की И каждый мусульманин Ахмади в мире должен производить это хорошее впечатление на людей и своими действиями приносить людям пользу. करीम की तालीम है Это является учением ислама и священного Корана. दूसरों का फायदा Вместо своих интересов думать об интересах других. सोचते हैं, बल्कि अमली रंग में इसका И мы не только так думаем, но и проявляем это на практике. ये इजहार С открытием этой мечети люди будут видеть все больше и больше проявлений этого. तबलीग के रास्ते खोल रहा है। Всевышний Аллах по своей милости открывает пути проповедования. Некоторые контакты устанавливаются таким удивительным образом, каким мы не могли бы установить их только собственными усилиями. होंगे И здесь вы тоже видите установление такого рода отношений с людьми. Поэтому своими словами и своими поступками делайте этих людей влюбленными в прекрасное учение ислама. गुरविता बना लें इन राब्तों को। जैसा कि मैंने कहा कि आपके आपस के ताल्लुकात Как я уже сказал, говорит Хузур, ваши отношения с любовью друг к другу должны быть такими, чтобы के असूल के लिए увеличивать вас в обретении благоволения Всевышнего Аллаха. ये भी जरूरी है। Уделяйте этому особое внимание, потому что это очень важно для проповедования, очень важно для укрепления общины ये बात जरूरी है и очень важно для обретения благоволения Всевышнего Аллаха. के बनने से जमात Дай, чтобы Всевышний Аллах, मजबूत हो, дай Всевышний Аллах, чтобы с открытием этой мечети отношения в общине укреплялись, и община выполняла повеление Всевышнего Аллаха и оживляла мечети. उस तरह И сердце каждого из вас постоянно пребывало в мечети так, как святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, хотел видеть в каждом верующем. Пусть эта мечеть станет вбирающей в себя милосердие Всевышнего Аллаха, проявление которого ощущалось бы каждым приходящим сюда человеком. И пусть с построением этой мечети откроются новые пути для проповедования. यहाँ जानने वालों के लिए तो शायद Сейчас, говорит Хузур, я приведу некоторые цифры, относящиеся к этой мечети, которые могут быть не очень интересны местным людям, но они представляют интерес для внешнего мира. उस मस्जिद की तामीर का ऐलान तो 1997 में मुफ्ती मसीह राबे ने फरमाया था, जो बैतुल रहमान नाम भी रखा था। Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, रकबा इसका рахимуллаху тааля, объявил о начале строительства 33,000 этой мечети в 1997 году. गुम्बद И он назвал ее Байтур-Рахман. है, मीनार की ऊंचाई 76 फुट है। Площадь участка земли составляет 1,5 гектара. Общая площадь мечети 3100 квадратных метров. दोनों हॉलों की गुंजाइश Она представляет собой двухэтажное здание. Высота свода 14,3 метра, а высота минарета 23 метра. В ней есть два зала площадью 630 квадратных метров. 1132 человека могут совершать молитву в одном зале и 1050 человек во втором многофункциональном зале. Есть парковка на 140 машин, в здании есть библиотека, центр по проповедованию, кухня, ритуальный зал, 4 аудитории, комната для собраний, место для проживания миссионера. लाइब्रेरी भी है, Мечеть украшена очень красивой каллиграфией. ये भी इंतजाम है। Я вам рассказал о некоторых ее важных чертах. रूम है, मिशनरी की रिहाइश का है, मिशन हाउस है, गेस्ट हाउस है। Расходы на строительство этой мечети, बड़ी खूबसूरत बाहर की कैलीग्राफी भी यहाँ हुई है। включая некоторые дополнительные расходы,
खास खास बातें मैंने बता दी हैं। इसका खर्च तकरीबन बाज़ ज़ायद खर्च शामिल होने की वजह से составили $8,5 миллионов. आपको ये मसला हर लिहाज से मुबारक फरमाए। Пусть Всевышний Аллах вложит всяческие благословения в эту вашу мечеть. В заключение, говорит Хузур, я хочу прочитать одно небольшое изречение Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Он говорит: главная красота мечети заключается не в зданиях, напротив, она в тех молящихся в ней людях, которые с полной искренностью совершают в них молитвы. В ином случае эти мечети будут словно пустыми. Мечеть благородного посланника, саллаллаху алейхи, была очень маленькой, ее крыша была сделана из веток финиковой пальмы, и во время дождя с нее стекала вода. Красота мечети в молящихся в ней людях. Во время святого пророка, саллаллаху алейхи, мирские люди построили мечеть, названную Масджид Зарар, мечеть, приносящая вред, которая была полностью разрушена, и от нее не осталось и следа. Относительно мечети есть повеление, что они строятся ради укрепления праведности. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этом. Обетованный Мессия алейхиссалам продолжает: община должна иметь свои мечети, в которых должен быть имам из своей общины, дающий наставления, и члены общины должны сделать так, чтобы все вместе коллективно совершать молитву в этой мечети. Большое благословение содержится в единодушии, а разделение создает раздоры и разногласия. А сейчас такое время, когда мы должны развиваться в единодушии и единстве, и мы не должны обращать внимание на мелкие вещи, которые становятся средством раздора. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность привести свою жизнь в соответствии с этими словами. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.